6:30 утра. В опасный путь собираться пора. Бронежилет застегнут на ходу и ствол под рукою. Никто из них не был труслив, а предельно собран и молчалив. И каждый из них был готов к внезапному бою. Подъехали в срок, крупный клиент, палец огнил курок. Рязанский проспект, на улице бабка с коляской, кружит ветер злой. Три иномарки пустые стоят, и тускло, как свечи, окна в доме горят. Лишь вдали раздавался протяжный дворняжичий вой. За горизонт ушел экипаж, и по ней мог не выйти в тираж. Мало кто знает и чувствует жизнь так, как они. И полжизни в пути за поворотом капкан, и закрутился от судьбы барабан. И кто-то порой расчетно меняет им исходность игры. На документах печать, в мешке чистый нал. Ну что будет дальше, никто ведь не знал. Охранник видит на выходе мать, что недавно у живых. Она смотрела на него, желая что-то сказать, но что именно он так и не смог понять. И бой бродячих собак внезапно затих. Сейчас ветер на бабке рвет старый платок. Она направила взгляд на наличный мешок. Сквозь кудри седые пробились мужские черты. Из коляски достал он одним махом калаш, и огнестрельный поток взял на себя экипаж. А облик матери при смертном взгляде сына растаял, как дым. За горизонт ушел экипаж, очередные парни вышли в тираж. Мало кто знал и чувствовал жизнь так, как они. И четверть жизни пути за поворотом капкан, и на зеро стал судьбы барабан. А все от того, что кто-то ускорил им исходность игры. Закончилась смена, ребята вышли во двор. Водитель, что выжил, ведет разговор. Но слез сдержать был не в силах, удержался как мог. Он рассказал то, что видел, голос сильно дрожал. Кровь разлилась по земле, охранник первым упал. И как в подарок кому-то в руке сжал тот самый платок. Это водка у всех до краев, минута молчания в память тех пацанов, кто на первое место ставил мать и искренность дружбы. В память о всех, кто стал к смерти лицом, за тех, кому начало смены стало концом. Стаканы подняты за все инкассации службы. За НКП, за инкоохран, за ВТБ, за ГУИ, за Бантан, за авангард, Райфайзен и Русь, за абсолют и Палладиум плюс. Поднимем за Сбер, мастер и приз, адмиралтейский связь, Свегу и приз. За Росумкас, Собин и Индекс, и за Промсвязь. Thank you.
козел! Наплодили уродов. Сначала машину губят. Потом права, а то, что ездить надо уметь. Куда? Придурок. С твоими мозгами каток водить надо. Мое послание сегодня для любого пидораса, кто видит своей тачкой. Только пидорга залей. У меня такое чувство, то что ты мудак без глаза. Очень часто это не водилы автоваза. Очень часто покупают иномарки эти мрази. И давай поливать всех прохожих грязи. За счет папы своего выбились для грязи. На скорости по 200 залетают под КамАЗы. Бойлер он себе поставил, обтекатели уебал. А водить-то не умеет, ебаный шакал. Ты сабвуфере своем рубил какой-то кал. По поху, что поют, лишь бы баса выдавал. Что совсем недавно в школу ты ходил, а сегодня тебе папа Ниссанчик подарил. Вау. А счастье ты, сучонок, слюни на пол уронил. Стало тебе поху, что ни разу не водил. Еще практически вчера играл ты в НФС, а сегодня на своей машине замутил обвес. Купил вчера права, но все, люди, пиздец. Убегайте с тротуаров, если выжить интересно. Таких ебланов на дорогу выпускать опасно. Им даже страшно доверять, на велике гонять. Народе долбоебами их кличут не напрасно. Точно. Таких заранее надо психушки закрывать. Не покупай машину, если ты мудак. И не садись за руль, если не умеешь ты водить. Получишь поебалу, и не за просто так. Или от фарша будет невозможно отличить. Не покупай машину, если ты мудак. И не садись за руль, если не умеешь ты водить. Получишь поебалу, и не за просто так. Или от фарша будет невозможно отличить. Едешь ты по городу, грязью заливаешь. Урок. Всех. Типа ты такой крутой в салоне, типа новый мех. В тачке играет Каспийский. Рэпчик. А у тебя оторванный глушак, зато литые диски. Блан. Задний бампер смятку, это ты назад сдавал. В это время рядом черный бумер проезжал. Дорогущий. Щелкая ебалом, ты на всю гашетку жал. Повредил ему крыло, на бабки круто ты попал. Ну ты, конечно, сразу с горя сильно забухал. Понабрал дебил кредитов и права свои проебал. Третью неделю пил и зарос, как Лев Толстой. Только тот был умный, а ты долбоеб тупой.
знает о дороге и дураки, но существует еще одна, и каждый знает эту беду, ведь она касается многих. Те две беды сплелись в одну. Нам подарю дураков на дороге, я требую, чтобы гаи вели знак, и дуракам на машины лепили: берегись, людь, слышно, дороги дурак. И все бы их обещали и обходили бы. Порой ведь реально одолевать страх, когда на дороге творится дурдом. Чигиды гоняют на чигулях, и штырики убитые винтом. Барышни, что толк, не умеют водить, треща по телефону, красят глаза, при этом умудряясь еще и курить. Жмут на педаль газ, позабыв про тормоза, и я требую, чтобы гаи вели знак, и дуракам на машины лепили: берегитесь, люди, на дороге дурак. И все бы обещали и обходили бы. Гонщики крутые на спортивных авто, улицы городские для них гоночные трассы, все участники движения для них говно. И ревя мотором пролетают на красный, на маршрутках вообще опасные ребята. Собрать больше пассажиров, заработать бабла, через середы летят, давив акселератор, забыв даже, что людей везут, а не дрова. Я требую, чтобы гаи вели знак. We'll be right back.